Магия слова. Эдгар Аллан По. К одной из тех, которые в раю. В тебе я видел счастье. Во всех моих скорбях, как луч среди ненастья, как остров на волнах, цветы, любовь, участие цвели в твоих глазах. Тот сон был слишком нежен, и я расстался с ним. И черный мрак безбрежен, мне шепчут дни, спешим. Но дух мой безнадежен, безмолвен, недвижим. О, как туманна бездна, навек погибших дней! И дух мой бесполезно лежит, дрожит над ней. Лазурь небес беззвездна, и нет огней. Сады надежд безмолвны, им больше не цвести. Печально плещут волны, прости, прости, прости. Сады надежд безмолвны, мне некуда идти. И дни мои томления, и ночью все мечты из тьмы уединения спешат туда, где ты. Воздушное видение нездешней красоты. Магия слова.